Как вы нормализуете ситуацию? Есть ли угроза для огородов, людей? В 12.45 мы получили по службе 101 сигнал о том, что есть опрокидывание груза автомобиля «МАН», который перевозил 6 емкостей, каждая емкость по одному кубическому метру соляной кислоты. В результате чуть ли не столкновения с мотоциклом, который управлял ребенок 14 лет, находится сейчас в детской травматологической больнице водитель принял решение резко повернуть вправо в результате чего опрокинулось 4 емкости из них было пробито 3 и произошло, произошло подтекание в результате подтекания соляной кислоты было вылено наружу из каждой емкостей общая численность где-то порядка полутора тонн в 12.57 уже прибыли первые экипажи, производили нейтрализацию и проводили нейтрализацию сначала водой, а потом содой, каустической содой. Соды нам хватило, воды нам хватило. На сегодняшний день угрозы жителям, которые проживают в поселке Краснополье нет, в окружающей среде нет. Работала санэпидемстанция, работали экологи, замеры сделали по всем огородам, которые находятся здесь и нарушений не выявлено. А чем вообще опасна соляная кислота? Соляная кислота, во-первых, она не горючая смесь, но она может э, попаданием на тело, на кожу, лицо, руки, э, мгновенные ожоги. А дыхании паров? И... Ну, если дыхание паров в жаркое время, то, естественно, тоже. Люди работали в аппаратах, вы сами, наверное, это видели. Вот аппараты все были заправлены, и э, в ближайшем соприкосновении с этими емкостями работаем только в аппаратах. А вот сейчас засыпают этой содой. Что в итоге получается в результате реакции? Что будет? В результате реакции через час будет простая, нормальная, ну не питьевая вода, но уже, будем ну, говорить, не, произошла полная нейтрализация, которая не вредит ничему. Просто есть ли претензии к водителю, который перевозил эту кислоту? Я занимаюсь правоохранительные органы, пусть они занимаются, если Наше дело нейтрализовать, убрать, зачистить территорию, и на этом все. То есть, собственно, повезло, что это, она все-таки разлилась на асфальте, а не на, на... Ну, она немножко попала на грунт, еще стоит у нас работа инженерной защиты, здесь стоят погрузчики, кразы, те, как землю, мы это уберем, да. вот. а затем засыпем хорошей землей. И доложим губернатору и министру о том, что работа сделана на отлично. Самое главное, что вовремя проехали и не допустили возникновения чрезвычайной ситуации. Спасибо большое.